Добрый день всем! Значит, продолжаем нашу рубрику «Капитальный ремонт санузла». Напоминаю, что здесь у нас санузел раздельный. Вот это у нас ванная комната и туалет. Вот. Значит, что сделано на данном этапе у нас? Значит, на данном этапе у нас сделано полностью все коммуникации. Значит, подача воды, канализация. Вот это у нас сделано все для умывальника, горячая холодная канализация. Канализация у нас для душ-кабины. Также у нас выходы для смесителя для душ-кабины. И здесь у нас получается сделана подача воды и канализация для стиральной машины. Также дальше у нас там проложена коммуникация еще дальше. Заказчик захотел, чтобы мы сделали выходы. Хочет в перспективе в этой нише установить посудомойку. Ну вот мы для него все вывели, там, заглушили. Потом как надумает, мы там ему сделаем дальше как надо. Вот, значит, в туалете у нас то же самое все сделано. Заменены все канализационные трубы. Вот 110-я, выход для тоже для унитаза вода. Вот, и здесь у нас выведен тоже выход для смесителя для гигиенического душа. Также у нас сделана вся здесь разводка. Вот видите, разводка сделана простая, но надежная. Значит, без применения гребенок, коллекторов. Вот, эти запорные краны будут стоять не перед подачей воды, а в конце, непосредственно перед самим источником потребления воды. Вот, к примеру, здесь, да, выход воды, плиточку поклеим, здесь будет стоять такой декоративный, красивенький краник, вот, для перекрытия воды там, в случае необходимости. Ну, я считаю, это немножко удобнее, чем если что-то нужно перекрыть, идти сюда, там, накрывать люк, пока ты откроешь, там, и туда-сюда. Вот, поэтому вот, все так вот сделано. Счетчики тоже заменили. Счетчики поставили валтековские. Редуктор давления, фильтры, вот, грубой очистки. Так, ну и на данном этапе у нас уже начинаем потихонечку укладку пола. Плитку положили в ванной и положили плитку на пол в туалете. Вот. Так что вот, начинали плиточку ложить. Начинается у нас от входа целая плитка и пошла уже подрезку, согнали в конец. Вот здесь у нас будет стоять умывальник, и там через 5 сантиметров будет идти сразу душ-кабина, поэтому этой подрезочки там в принципе ее слишком видно да и не будет. А вы спросите, что здесь такая узкая подрезка? Можно же было ее чуть пошире сделать, это здесь обрезать. Ну уж объясняю. Вот в этом месте у нас будет стоять душ-кабина. Вот у нас на стене очерчено, до каких пор она будет у нас занимать пространство, этот поддон. Да, и здесь вот дальше стоит у нас отмечено, с какого места будет у нас стоять стиральная машина. Поэтому этой подрезки, как бы ее за стиральной машиной, стиральная машина у нас будет вертикальной загрузки, она будет чуть глубже, чем стандартная машинка, поэтому этого подрезки не слишком будет бросаться в глаза. Зато получается, если заказчик будет входить в ванну, вот, так как у нас формат плитки не слишком большой на полу, поэтому даже если мы здесь немножко бы обрезали, уже было бы видно, что это уже есть подрезка, не целая плитка. Если формат плитки большой, и мы там отрезаем где-то сантиметров 5, не слишком заметно. Поэтому здесь все так заходит, это лицевая сторона ванны, и у нас идет от стены идет целая плиточка. Вот, поэтому было принято такое решение положить именно вот так. Ну и соответственно в туалете то же самое. Вот, разложили мы таким образом плитку. Вот, по центру уложена плитка целая, и по краям у нас подрезки. Подрезочки там небольшие, в принципе, поэтому и так как бы не слишком видно, что это подрезка. То же самое, плитка уложена от начала, вот, и в конец согнали подрезку. Здесь там станет здесь унитаз, и здесь будут там шотики всякие для унитаза, ёршики, здесь какие-то дезики, поэтому эта подрезка не слишком будет заметна. Вот, ну все, начинаю. На этом этапе у нас такие вот работы произведены. Все у нас здесь четко. Сейчас покажу. Вот. Видите, все идеально. Плиточка идеальна. Что так, что так. Все четко. Вот. Если там даже есть какие-то небольшие погрешности, то это сама есть такая плитка, она чуть-чуть бывает там местами немножко неровная. Вот. Ну, вот так вот. Максимально старались выровнять крестиками, чтобы визуально плиточка казалась уложена идеально. Хотя сама плитка далеко не идеальная. Вот. Ну все, значит, на данном этапе
заканчиваем съемку. Сегодня начинаем укладку плитки на стену. Начинаем с ванны. И будем все поэтапно тоже фиксировать, показывать. Вот. Ну, как-то так. Ну все. Заканчиваем фиксацию. Ждем следующий ролик. Всем спасибо. Всем пока.